Не открывай дверь. 12-летняя девочка жила с отцом. У них были прекрасные отношения. Однажды отец собрался задержаться на работе и сказал, что вернется поздно ночью. Девочка ждала его, ждала и, наконец, легла спать. Ей приснился странный сон. Отец стоял на другой стороне оживленного шоссе и что-то ей кричал. Она едва расслышала слова «Не открывай дверь». И тут девочка проснулась от звонка. Она вскочила с постели, подбежала к двери, посмотрела в глазок и увидела лицо отца. Девочка уже собиралась открыть замок, как вспомнила сон. И лицо отца было каким-то странным. Она остановилась. Снова зазвенел звонок. «Папа! Динь-динь-динь! Папа, ответь мне! Динь-динь-динь! Там кто-то есть с тобой? Динь-динь-динь! Папа, почему ты не отвечаешь?» Девочка едва не плакала. Динь-динь-динь! «Я не открою дверь, пока ты мне не ответишь». В дверь все звонили и звонили, но отец молчал. Девочка сидела, сжавшись в углу прихожей. Так продолжалось около часа, потом девочка провалилась в забытье. На рассвете она проснулась и поняла, что в дверь больше не звонят. Она подкралась к двери и снова посмотрела в глазок. Ее отец все еще стоял там и смотрел прямо на нее. Девочка осторожно открыла дверь и закричала. Отрубленная голова ее отца была прибита к двери гвоздем на уровне глазка. На дверной звонок была прикреплена записка, в которой было всего два слова «Умная девочка».